Здравствуйте, мы начинаем уфимский разворот на волнах радиостанции «Эхо Москвы» в Уфе. Сегодня в студии Руслан Валиев и Денис Ганиев. Здравствуйте. Доброе утро, доброе утро. Конечно же, вместе с нами и звукорежиссер Никита Полянин. А номер для ваших смс-сообщений, куда вы можете присылать свои вопросы, пожелания и всячески участвовать в нашем эфире, он не изменился, он прежний. +7 927 304 1051. И еще разок, +7 927 304 1051. Ждем ваших мнений по поводу нашей информации. Кстати говоря, не только в виде смс-сообщений, но и в виде сообщений в мессенджере Telegram. Прямая трансляция нашего эфира запущена в Фейсбуке и на Ютубе. Присоединяйтесь к нашему эфиру, подписывайтесь, ставьте лайки, участвуйте в дискуссиях. Мы сегодня пойдем традиционным планом. У нас вначале будет обзор прессы, мы послушаем фрагмент программы «Послесловие» с Азаматом Саитовым, поголосуем, довольно-таки интересные вещи вчера подбросил на оперативном совещании в Рио главы региона Ради Хабиров. А во второй части у нас будет депутат Государственной Думы России, который представляет Республику Башкортостан и является лидером партии «Гражданская платформа». Зовут его Рифат Шайхудинов. Кстати, вопросы гостю вы также можете присылать к нам по номеру +7 927 304 1051. Но мы уверены, что будет интересная беседа, интересная тема для обсуждения мы для вас подготовили. Пробежимся по прессе. Что там интересного у нас, собственно, есть? Значит, начнем с Ради Хабирова, как довольно часто бывает. На сей раз «Коммерсант» приводит данные очередного рейтинга. Рейтинги у нас, по-моему, вот рейтинги, о котором я сейчас расскажу, они чуть ли не 2 раза в месяц появляются. В данном случае Ради Хабиров опередил Рустама Минниханова в январском рейтинге губернаторов-блогеров. Значит, оказывается, он занял 7-е место в этом рейтинге. Его готовит «Медиалогия». Это компания крупная, которая считает вообще все рейтинги в стране, да, касательно цитируемости, касательно СМИ и так далее. При этом в 5-ку вошли традиционно мэр Москвы Собянин, губернатор Челябинской области Борис Дубровский, глава Чечни Рамзан Кадыров, губернатор Московской области Андрей Воробьев и Свердловский губернатор Евгений Куйвашев. Хабирова опередил также глава Крыма Сергей Аксенов. В то же время сам Хабиров опередил президента Татарстана Рустама Минниханова, замкнувшего 10 самых популярных журналистов, губернаторов, блогеров. Ну и здесь данные о том, что рейтинг построен на основе анализа 49 тысяч СМИ. Об этом говорится в пояснительной записке «Медиалогии». Вот такие у нас данные. Ну, то есть достаточно глобальный рейтинг, судя по цифре 49 тысяч. Серьезную работу ребята провели. Ну и надо сказать, что, наверное, поздравим мы главу региона с этим событием. А есть чем поздравлять? Это важно, на твой взгляд? Ну, я слежу за страничкой главы нашего региона, и хочу сказать, что вот до момента, как он вернулся к нам, что-то порядка 15 тысяч подписчиков. Сейчас с утра я посмотрел, 224 тысячи подписчиков. То есть людям интересно. Единственное, я хочу сказать, что я вот писал сам, что-то комментировал, но ни разу мне не ответили. Не ответили, да? Да, не знаю, насколько это вот работает. Слушай, поправлю тебя, все-таки временно исполняющий обязанности. Да, пока. да. Это важно. Да. Слушай, что у тебя сегодня в прессе? Ну, у меня то же самое. Ну, почти. Тот же самый человек, да, собственно говоря, тема, которая всегда актуальна и всегда интересна в этих погодных условиях. На оперативном совещании на том же самом правительстве Башкирии Ради Хабиров призвал серьезнее относиться к данному вопросу. Это я сейчас про снег, это на сайте про Уфу опубликован материал. Ради Хабиров говорит, что на прошлой неделе хватка была ослаблена. Да. Ага, то есть до этого она была сильной. Ну, судя по всему, да. И уборкой снега необходимо заниматься ночью. Вот, кстати, вопрос, который я предлагаю так вот слегка перетереть, сейчас дочитаю. Значит, в рамках оперативного совещания было отмечено, что обошли более 2000 дворов и выявлено, внимание, более 1500 нарушений. Вот из 2000 1500 нарушений. Это 75%. То есть, если пройти 10 тысяч дворов, то будет 7,5 тысяч нарушений, которые реально ли их исправить, вопрос. Вот в чем и вопрос. А всего было выдано 184 предписания. И Ради Хабиров призвал решить проблему с техникой до мая. Ваша проблема, говорит в Рио, что вы не делали. До 1 мая техника должна быть у вас. У вас есть 2 месяца. Ну и сказал, что лето наступит, если будет пыль летать по городу, у вас будут очень сложные разговоры, очень много негатива будет по этому поводу. Я начну с вас спрашивать, собственно. Ну, серьезная проблема, актуальная на самом-то деле. Ну вот вопрос в том, этими увещеваниями и призывами можно ли ее решить? Если можно, вот я только за. Потому что действительно с дворами такая проблема. Я вчера пострадал вот на ровном месте, разбил бампер у автомобиля, к сожалению, прямо здесь, сугроб? Во дворе. Даже не о сугробе, практически на ровном месте. Пересекал такую колею затвердевшую, да, носом клюнул, и в итоге у меня ремонт, я еще даже не знаю, во сколько встанет. Ну вот здесь, конечно, такой двоякий вопрос по дворам. Буквально пару дней назад Инстаграм просто взорвали видео, снятые
пользователями Инстаграма в нашем городе, где говорилось о том, что вот не убирают машины. Владельцы квартир не убирают машины, и техника действительно не может проехать. Вот как ты думаешь? Не без этого. Кстати, вот в том микрорайоне, где я живу, жильцы самоорганизовались. Через мессенджеры и так далее обзванивают друг друга и призывают к тому, чтобы машину убрать. Не все, правда, убирают, но большинство в итоге позволяет трактору проехать, и у нас более-менее ситуация. Ну, вообще проблема с чисткой дворов и дорог — это особая проблема, потому что мы никогда не готовы к тому, что зимой начнет падать снег. Весной начнет. К этой теме мы, конечно, еще будем возвращаться, а пока давай читать прессу дальше. Медиакорсеть о том, как у нас утвердили охранные границы Госцирка Уфы, того самого Госцирка, который все никак не приступит, скажем так, к капитальному ремонту. Значит, во-первых, это здание относится к категории здания культурного наследия регионального значения. Находится оно по адресу проспект Октября, 73, я думаю, все знают. К охранной зоне этого здания в охранной зоне запрещено частично капитальное строительство, размещение киосков и ларьков, действуют ограничения на рекламу и вывески. Разрешено восстановление историко-градостроительной среды объекта, устройство пешеходных тротуаров, дорожек и площадок, остановки и афишные тумбы допускаются высотой не более 2,5 метров. Вот такие вот критерии добавили. И добавляется здесь, что, оказывается, значит, реконструкция продлится, она, видимо, уже началась, да, до 2021 года. Стоимость ремонта составит около 970 миллионов рублей. В здании при этом установят новую систему кондиционирования и вентиляции, заменят кресла и отремонтируют помещения для животных. Лишь бы не было, как у нас с ЖД-вокзалом, который реконструируется с 2006 года, вот уже почти 15 лет. Ну, вот сейчас слушатели не видят, но мы пальчики крестиками скрестили, чтобы действительно все у нас получилось, потому что цирка Уфе не хватает. Это однозначно, и это серьезный вопрос, да. Единственный цирк, который вот в Сипайлово был, такой... Шапито, его тоже по всевозможным нарушениям закрыли, и сходить-то вот посмотреть по факту нечего в этом жанре, а хотя жанр, сам по себе приобретает. Кстати, вокруг жанра тоже споры ведутся по поводу того, а что нужно сохранить и что развивать, да. Ну, а я имею в виду использование труда, скажем так, животных, насколько это уместно, да. Точнее, многие сторонники запрета использования животных в цирках приводят опыт цирка Дю Солей, да, где исключительно человеческое мастерство демонстрируется. Используя человека только. Конечно. Поэтому тоже вопрос. Это отдельная история. Вопрос хороший. Дело в том, что цирк есть, да, здание самое, и наверное, правильно его будет оживить, вдохнуть новую жизнь. Сохранить, жизнь. безусловно, нужно. Да, нужно, и мы, конечно же, будем следить за событиями. Будем верить, что все у нас получится. Переходим к следующей новости. ГТРК публикует интересную новость о том, что находящийся за решеткой заключенный в Уфе похитил у бизнес-леди 7,5 миллионов. Находясь за решеткой. Находясь за решеткой, похитил 7,5 миллионов. В общем, 27-летний Альберт Хасанов, который находится в местах не столь отдаленных, да, в местах заключения, похитил 7,5 миллионов рублей. Его жертвой стала супруга владельца Уфимского колхозного рынка. Преступник с ней познакомил в социальных сетях, придумал историю, чтобы выманить у девушки крупную сумму. И, в общем, сообщил о готовящемся убийстве, ему рассказали источники в криминальных кругах, якобы, да, и правоохранительных органах, и чтобы обезопасить девушку, она должна была передать ему сумму, и, судя по всему, передала. Друзья, Чем все это кончилось-то? Кончилось тем, что, в общем-то, она передала ему деньги, он потратил их на автомобили и другие нужды, и теперь за это будет расплачиваться в местах не столь отдаленных. Да, подзадержится. Напомню, дорогие друзья, номер для ваших смс-сообщений +7 927 304 10 51. И к следующей статье перейду, она у нас на ПроУФУ, о том, как депутаты нашего Курултая пересмотрят «спящий» в кавычках закон о бесплатной юридической помощи. Оказывается, довольно-таки крупная категория наших граждан имеет право получать юридическую помощь бесплатно, о чем, к сожалению, видимо, вот эти наши граждане зачастую не знают. И именно из-за этого данный закон хотят реанимировать. В этот список, кстати говоря, помимо малоимущих и многодетных семей, ветеранов, инвалидов, усыновителей и лиц, пострадавших от чрезвычайных ситуаций, также входят обманутые дольщики, почетные доноры, ветераны боевых действий, неработающие пенсионеры, жертвы политических репрессий, одинокие родители, а также граждане, подвергшиеся воздействию радиации вследствие техногенных катастроф. Для них бесплатная юридическая помощь оказывается Государственным юридическим бюро Башкортостана в форме консультации, составления правовых документов, представления интересов в суде. Таким образом, наш Курултай решил напомнить об этом нашим жителям. То есть достаточно широкая категория граждан может воспользоваться абсолютно бесплатной помощью, но по какой причине
не пользуются Люди этой не знают, возможностью. не Не знают. знают. Вот что нужно сделать, уважаемые слушатели, если у вас есть версии, напишите нам на наш СМС-номер. Вот что нужно сделать, чтобы жители узнали? Это же в их интересах, это же группы людей, которым действительно нужна поддержка, и у них нет возможности финансов. В общем-то, мы будем ждать, что, в общем-то, до всех доведут ту информацию, которая нужна, и люди будут ей пользоваться, тем больше это бесплатно. Слушай, тем временем за нашими рассуждениями у нас истекло время обзора прессы, поэтому сейчас предложим нашим радиослушателям фрагмент авторской программы Азамата Саитова «Послесловие». Вчера в гостях нашего коллеги была председатель медицинской палаты Республики Башкортостан Дамира Сабирзянова. На третьем медицинском форуме глава Башкортостана, тогда Рустем Хамитов, заявил о том, что в республике начинается новая программа по строительству более десятков объектов здравоохранения. Суммарно, сказал Рустем Хамитов, они потребуют порядка 13-14 миллиардов рублей в ближайшие 2,5 года. Именно тогда Башнефть перечислила республике налог на прибыль в размере 16,5 миллиардов рублей за март. Прибыль образовалась от поступления на счет Башнефти 100 миллиардов рублей от АФК-системы на основании судебных решений. Эти деньги в полном объеме будут направлены на объекты здравоохранения и образования. Как у нас в Башкортостане расходуются бюджетные деньги, запланированные на здравоохранение? Вам что-то известно об этом? Рустам Закиевич это озвучил, но с 11 октября у нас новые исполняющие. Те объекты сейчас входят в различные программы для того, чтобы их довести до финального конца. Я другое хочу сказать. После того, как новый глава начал объезжать социальные объекты, особенно здравоохранение, я, конечно, с дрожью на все это смотрю. Знаете, иногда, когда он приезжает, некоторые объекты здравоохранения, как будто после Великой Отечественной войны, приезжает и видит состояние материально-технической базы здравоохранения. И что, у нас раньше, в течение 80 лет, это все не видели, что ли? Был министр, были вице-премьеры, которые курировали здравоохранение, тот же глава. Почему это вот мы 10 лет это все не видели? Вот это меня удивляет. Мы покупаем высокое технологичное оборудование, да, магнитный резонанс, компьютерный. Мы помним историю про томографы, что они по завышенной расценке покупались. Не это, а в районах для того, чтобы полноценно диспансеризацию проводить, нет рентген оборудования, нет маммографов. То есть планирование, управленческое решение, это зависит от отраслевого министерства. Вот знаете, я очень хорошо знаю министров с начала 90-х. Того же Альфред Хабибович вспомним, Турьянова. Я с уважением относился к Кивсюку, когда он был министром. То есть это профессионалы. Это люди, которые пришли в это высокое кресло с больниц. Но ведь они наверняка пытались, наверное, что-то сделать. Но где но у они нас... в свое время свое что-то где сделали. У нас заложена мина? Почему деньги, которые вроде бы в миллиардах отпускаются на здравоохранение, не доходят ни до ремонта больниц, поликлиник, ни до их модернизации? Но почему вот, это происходило в последние годы? Ну, не зря же. Воровали? Не зря же, поэтому создаются различные структуры, борьба с коррупцией, Народный фронт. Но меня, знаете, немножко удивляет, что, мне кажется, надо просто повысить ответственность людей, которые за эти деньги отвечают. Они отвечают за государственные деньги, за деньги народа. Ну, давайте вспомним свежий пример. Вот до сих пор заместитель министра ходит, который похвалил-то воздух себя этот. До этого мы уже знали, что у него не все чисто в закупе медикаментов. Вот это точно так же получается, как мы пишем какие-то ужасники про врачей. Если он замешан в каких-то криминальных вмешательствах, на него должны заводить уголовное дело. После того, как уголовное дело или правоохранительные органы докажут о том, что он виноват, он должен нести ответственность. А так, знаете, вот у нас средства массовой информации, извините, любят вот все рассказывать до того, как что случилось. Вы бросили упрек в сторону СМИ. Да. Но, например, о томографах в бытность министром Шибаевым писали, когда он еще был министром. Потом потихонечку его вывели. Кого вывели? Шибаева, министра. Ну нет, он написал заявление, уехал. Ну правильно, но ведь тогда уже гремела история о приобретении томографов по завышенной цене. Хорошо, но вот сегодня тоже мы говорим о том, что есть серые схемы приобретения республикой препаратов. Но товарищ, которого тоже упоминает участие в этих серых схемах, он до сих пор замминистра. Ну, я же говорю, если это доказано судом, правоохранительными органами, об этом надо говорить. Но если это не доказано, просто догадки, средства массовой информации, я считаю, что это неправильно.
Но вот вы же говорите, что вот в Рио главы сегодня приезжают в больницу, то они там как после войны. Это что, журналисты выдумывают, что ли? Это проверенные факты. А против этого я ничего. Но после этого, я думаю, здесь идут не только журналисты, а именно органы исполнительной власти делают выводы и проверяют эти факты. Почему это так произошло? Я думаю, просто так же Ради Фаритович с целой командой свиты не ездит. Это делается, я думаю, анализ ситуации. Весь фокус в том, что будет ли проверка. Вот то же самое Ямалдинов, о котором мы говорили, он так ведь и ушел. Тихо, мирно, а зато у него под Уфой дворец целый. Где следственные действия, где работа прокуратуры? Нет уже. Подружили, наконец, региональные власти и Минздрав с Национальной палатой Башкортостана. Я думаю, неплохая сейчас взаимоотношения с Министерством здравоохранения Республики Башкортостан. Совершенно независимый. Да, у нас независимый министр, который работал в федеральных органах. Это, я думаю, даже хорошо, что он как бы не из местной, как называемой элиты. Эко вы наших жуликов назвали элитой, ну да ладно. Это был фрагмент программы «Послесловие» с Азаматом Саитовым. В гостях нашего коллеги была председатель Медицинской палаты Республики Башкортостан Дамира Сабирзянова. Полную версию эфира смотрите и слушайте у нас на сайте эхо-mskуфа.ру, а также в Фейсбуке и на Ютубе. А сейчас мы хотим, соответственно, перейти к голосованию, которое анонсировали в самом начале эфира. А все почему? Ради Хабиров потребовал увеличить собираемость административных штрафов, дорогие друзья, в 1000 раз. Сейчас это, по итогам 2018 года, 37 миллионов рублей собрано в республике. При 13 миллионах рублей затрат, которые были выделены для того, чтобы организовать вообще эту работу. Значит, конкретно, вот я сейчас процитирую Радия Хабирова. Значит, вы понимаете, что это абсолютно анормальная история, сказал Ради Хабиров на оперативке. Речь должна идти в 1000 раз больше. Суммы должны исчисляться миллиардами. Я понимаю, если бы наши жители могли цивилизованно и парковаться, и вести себя, я бы через 5 лет работы говорил уже об увеличении в 10, ну или в 100 раз. Ну, то есть не о таких больших величинах. По мнению руководителя региона, сегодня в республике, в частности, отсутствует понимание, например, цивилизованной парковки. То есть, дорогие друзья, сейчас речь не о штрафах ГИБДД, например, да, которые к нам, например, приходят с камер видеофиксации, а именно об административных штрафах. Идея такая: нужно навести порядок в нашей общественной жизни, чтобы соседи не шумели, чтобы собак правильно выгуливали, чтобы в подъездах не гадили, чтобы машины не парковали на газонах. Вот обо всем об этом, да? Но для этого нужно что? Ужесточить требования, по мнению Радия Хабирова. Возможно, нужно увеличить сумму штрафов, да, и, конечно, увеличить объем взимаемости этих штрафов, чтобы действительно наказание было неотвратимым. Как говорится, палка о двух концах. С одной стороны, порядок нам нужен. Я думаю, что все с этим согласны, да, и ты со мной спорить, наверное, тоже не будешь. С другой стороны, дорогие друзья, это ведь деньги наши с вами, деньги из наших карманов. Если в 1000 раз увеличить сумму в 37 миллионов, это получится 37 миллиардов, кстати говоря, ну, чуть ли не половину республиканского бюджета. В связи с этим у нас к вам вопрос. Согласны ли вы с Радием Хабировым? Да, вопрос простой. Если вы согласны, пусть штрафуют больше и чаще, зато порядка станет больше. Инициативу эту вы поддерживаете. Голосуйте по номеру 262 72 47. Если вы не согласны с временно исполняющим обязанности главы региона, такими мерами ситуацию не исправишь, может стать только хуже, например, голосуйте по номеру 262 72 48. Ну что, запускаем голосование. Процесс пошел. 262 72 47. Мы голосование уже запустили. Номер телефона для тех, кто согласен с Радием Хабировым по поводу увеличения штрафов, по поводу увеличения их взимаемости. Нужно наводить порядок. 262 72 48. Вы не согласны с такими мерами? Денис? Ну, что я могу сказать? Мне кажется, что может, конечно, от этого всего стать гораздо тяжелее обычным гражданам, потому что все это ляжет на наши плечи. Но все мы прекрасно знаем, что мест для выгула собак у нас не так много. А где гулять? Питомца, да? А парковочные места я вообще предлагаю просто помолчать здесь и всплакнуть, так, погрустить немножко по этому поводу, особенно если брать центральную часть нашего города. А где парковаться? А что делать? Ну вот, а как? А как передвигаться? Кстати, он еще план установил тем, кто это будет делать. Ну, предложил, по крайней мере, установить план. То есть эффективность работы тех людей, которые будут заниматься, будет именно этим способом измеряться. То есть палочные системы вводятся. То есть выполнил план, молодец, да? Но, опять-таки, кто это будет делать, тоже вопрос очень серьезный, потому что мы можем сказать все, что угодно, а как это будет в жизни притворяться и реализовываться? Кто будет? Это же надо сидеть и смотреть, кто где гуляет, где паркует. Но платить будем мы. Платить будем, ну, как всегда. Ты готов? Вот. Нет, я не готов, я не хочу.
Не хочешь. То есть, Нет. если у тебя будет нарушение какое-то, оно будет зафиксировано административной комиссией, и, в общем-то, ну, как говорится, лицом в грязь суд. Тогда, конечно, я буду платить. Но я буду просто стараться делать все, чтобы вот не допустить такой ситуации. Друзья, напомню, номера телефонов мы голосуем. Голосование активное, присоединяйтесь. 262-72-47. Вам нравится инициатива Радия Хабирова по поводу увеличения штрафов за административные правонарушения в быту, я это так назову. 262-72-48. Нет, вы эту инициативу не поддерживаете. Наверное, потому что не хотите просто платить деньги, да, или считаете, что эта инициатива бесперспективна, как и многие инициативы, которые у нас, к сожалению, бывают. Но у нас активно так голосует, активно и так вот плотненько пока время у нас заканчивается, то, что мы любим, и у нас результаты, дорогие друзья, следующие. 45% за инициативу увеличения штрафов, 55% против. Фиксируем эти цифры и уходим на перерыв. У нас новости, после этого вернемся в студию с нашим гостем, депутатом Госдумы Рифатом Шайхутдиновым. В 7:30 в Москве. Здравствуйте. В студии Алексей Гусаров на Эхе Новости. В Кремле заявили, что Владимир Путин не высказывал свою позицию по делу основателя фонда «Барин-Восток». Президент только констатировал факты, сказал Интерфакс его пресс-секретарь Дмитрий Песков. Ранее агентство Bloomberg со ссылкой на источники сообщило, что президент на закрытой встрече с представителями прессы якобы сказал, что считает оправданным предварительное заключение при расследовании некоторых дел, связанных с бизнесом. Основатель инвестфонда «Барин-Восток» Майкл Калвилл был арестован 1,5 недели назад. Его и других фигурантов обвиняют в хищении 2,5 миллиардов рублей у банка «Восточный». Большая часть акций принадлежит фонду «Барин-Восток». Уголовное дело возбудил ФСБ, куда обратился другой акционер того же банка. США ведут новые санкции в отношении правительства Николаса Мадуро. «Мы найдем каждый доллар, который они украли, и вернем эти деньги венесуэльскому народу», заявил вице-президент Майк Пенс. На встрече в столице Колумбии он призвал страны региона заморозить счета нефтяной государственной компании Венесуэлы и передать активы страны под управление лидера оппозиции Хуана Гуайдо. Его ряд стран признали президентом Венесуэлы. Уоррен Баффет пообещал поддержать Майкла Блумберга, если он будет баллотироваться в президенты США. Один из самых богатых людей мира сказал в интервью с NBC, что Блумберг был бы очень хорошим главой государства. В декабре бывший мэр Нью-Йорка и основатель информагентства Bloomberg сказал, что если пойдет на выборы, то ему придется продать бизнес. Состояние Майкла Блумберга журнал Forbes оценивает в 46 миллиардов долларов. Глава МИДа Ирана объявил об отставке. Джавад Зариф в своем инстаграме попросил у граждан прощения за допущенные недочеты. Он активно участвовал в переговорах, к итогам которых стала ядерная сделка. Иран отказался от развития ракетной ядерной программы в обмен на снятие санкций. Однако в прошлом году США вышли из сделки и санкции вернули. Ким Чен Ын на бронепоезде прибыл во Вьетнам, где завтра встретится с Дональдом Трампом. Переговоры продолжатся в четверг. Лидеры США и КНДР обсудят шаги по регулированию ситуации на Корейском полуострове. О валюте. Курсы Центробанка на сегодня. Доллар стоит 65 рублей 26 копеек, евро 74 рубля 9 копеек. О погоде в Москве сейчас +1, идет дождь со снегом. В течение дня 0 плюс 2, облачно, небольшие осадки, ветер местами порывами до 15 метров в секунду. Завтра днем синоптики обещают -3, -5 градусов и небольшой снег. Алексей Гусаров, служба информации, Эхо Москвы. 3, 2, 1. Реклама. Владимир Цыбенко, финансовый эксперт инвестиционного холдинга «Финам». В Уфе с открытым семинаром «Секрет успешных инвестиций». Инсайдерская информация о том, во что лучше вкладывать в 2019 году. 28 февраля. Запишитесь. 216 11 22. ООО «Финам РБ». 18+. Ездите вокруг дома и ищете, где припарковаться? Устали откапывать машину от снега? Хватит мучиться! Есть решение! В новом умном доме на Злобина свой паркинг с доступом для всех жильцов. Паркуйтесь по-умному. Бронируйте квартиры в умном доме с 8-ярусным паркингом. 280 10. 280 10. Застройщик РСК «Стройфедерация». Проектная декларация на сайте стройфед.ру. Набор водителей такси. У нас всегда для вас много работы. Служба заказа «Такси Мотор». 2 900 900.
Сегодня гостем программы «Персонально ваш» будет общественный деятель Азамат Галин. Вопросы гостю присылайте на номер +7 927 304 10 51. Слушайте эфир на Эхе Москвы в Уфе после 15 часов. Телефон рекламной службы «Эхо Москвы» в Уфе 216 35 99. Будет реклама, будет и эхо. На то мы и партнеры. На Эхе Москвы в Уфе новости. У микрофона Юлия Сафина. Здравствуйте. Карьер в Сибае затоплен почти на 40 метров. Такие данные привел представитель сибайского филиала Учелинского горно-обогатительного комбината Александр Пономарев вчера на ежедневном брифинге. Руководитель оперативного штаба Александр Лопухов отметил, что замеры воздуха в городе за последние сутки провели 49 раз, из них 6 раз ночью. По его словам, максимальное превышение уровня диоксида серы в 10,5 раз выявлено 25 февраля в час дня по улице Чернышевского, 5. Как сообщает Башинформ, работы по ликвидации очагов возгорания руды в карьере продолжаются. В Уфе на женщину с годовалой дочерью упал снег. 25 февраля около 16 часов мама с девочкой в коляске вышла из подъезда дома по улице Менделеева, 128/1. В этот момент на них рухнул снег. По данным Управления гражданской защиты Уфы, снежная масса скатилась с оконного отлива. Прибывшая на место бригада скорой помощи не зафиксировала у ребенка травм. Эпидемия гриппа в Башкирии идет на спад. Последние 4 недели наблюдался подъем заболеваемости, однако пик эпидемии пройден с 11 по 17 февраля. Как сообщает Башинформ, за последнюю неделю зарегистрированы 34 тысячи случаев заболеваний гриппом и острыми респираторными вирусными инфекциями, из них 20 тысяч – дети. Превышение эпидемического порога заболеваемости снизилось, однако среди взрослого населения показатель все еще высокий – 75,7%. Салават Юлаев проиграл первый матч серии плей-офф. Вечером 25 февраля прошел первый для юлаевцев матч плей-офф чемпионата континентальной хоккейной лиги текущего сезона. Соперниками стала команда из Магнитогорска. Первый период прошел без забитых шайб, а во втором «Металлург» открыл счет. В третьей 20-минутке башкирская команда счет сравняла. Так как в основное время победитель не был выявлен, игра перешла в овертайм. Здесь уже во втором периоде команда из Магнитогорска вырвалась вперед. Итоговый счет 2-1. Команды снова встретятся на льду уже завтра, 27 февраля. В завершении выпуска о погоде. Сегодня в Уфе сильная облачность, слабый ветер, без осадков. Температура воздуха от -8 до -14 градусов. Сейчас за окнами облачно, 11 градусов мороза. Юлия Сафина, служба информации «Эхо Москвы» в Уфе. Радиостанция «Эхо Москвы» в Уфе представляет «Уфимский разворот». Программу, в которой ваше мнение может быть услышано, голос учтен, а СМС-сообщение прочитано в прямом эфире. Слушайте «Уфимский разворот» по будням с 9 утра. Да не просто слушайте, участвуйте. Продолжаем «Уфимский разворот». Сегодня в студии Денис Ганиев. Руслан Валиев, да. Здравствуйте, друзья. И Никита Полянин за звукорежиссерским пультом. Мы сейчас в студии не одни, как и обещали. У нас гость. Это депутат Государственной Думы России от Республики Башкортостан, лидер партии «Гражданская платформа» Рифат Шайхутдинов. Здравствуйте. Здравствуйте. Первый вопрос будет такой. Возможно, не все радиослушатели помнят или знают, в принципе, да. Гражданская платформа — это та самая партия, которую создал после выборов президента 2012 года Михаил Прохоров, верно? Да.
Ну, не только он, мы вместе создавали. То есть вы были у истоков тоже? Да. Угу. А в 2018-м на минувших выборах президента партия поддержала Владимира Путина, кстати говоря. Вот, да. То есть в 2012 году была, по сути, в оппозиции, такой либеральной, а в 2018-м поддержала Путина. Как это вот вы можете объяснить? Ну, у нас же еще был такой разворот не уфимский, правда, а московско-российский. Угу. После воссоединения с Крымом произошел такой достаточно серьезный конфликт в партии. Мы обсуждали, основная часть членов партии признала воссоединение с Крымом, да, а та часть, которая не признала, она вышла из партии, в том числе Прохорова, да, брат и сестра, соответственно, Макаревич. Ну, собственно, вот из видных фигур больше там особо не было. Ну, а все остальные члены партии в регионах, они поддержали. Угу. На сегодняшний день, вот, может быть, я, конечно, да, не знаю, не вижу, но не особо партия светится, что ли, да, и не видна ее активность на арене там всей страны, и уж тем более на уровне Республики Башкортостан. Что происходит? Вообще партия ведет активную деятельность? Ну да, партия ведет активную деятельность, в основном за счет сейчас, деятельность партии — это всегда выборы в основном, да, то есть за счет выборов. Вот, в законодательные собрания мы представлены в 6 законодательных собраниях, там, в 21 горсовете, то есть в регионах мы представлены. Плюс идет федеральная повестка, в основном за счет того, что мы локализовались на поддержке частного бизнеса и малого и среднего предпринимательства. Ну, вы знаете, что я возглавляю экспертный совет Думы по малому и среднему предпринимательству. Ну, на этой площадке мы ведем достаточно серьезную активность совместно с разными общественными институтами, поддерживающими бизнес. Угу. Вот о бизнесе, да, тот же Владимир Путин при последнем обращении к Федеральному собранию об этом заговорил, но вспоминаются еще слова там Медведева, да, больше 10 лет назад, который говорил, что не нужно кошмарить бизнес. Вместе с тем особо ситуация не меняется. Я прав или все-таки что-то меняется? Да, вы правы, потому что в условиях экономического кризиса все хотят как-то наполнять бюджет, и государственные службы продолжают свои проверки и продолжаются из бизнеса получать те или иные штрафы, отчисления и так далее, как прямые, так и непрямые. Плюс, соответственно, крупные корпорации тоже в условиях бизнеса обратили внимание на рынки, где присутствовали изначально средние и малые предприятия, и тоже начали пылесосить, таким словом выражусь, эти рынки. Поэтому в этих условиях, конечно, малому и среднему бизнесу нелегко. Угу. А какие шансы на то, чтобы, я не знаю, в обозримом все-таки будущем, не в далеком, а в ближайшем, что-то изменить? В нынешних условиях в нашей стране это возможно? Ну, вы знаете, я сторонник того, что сказал Путин, что прорыв возможен и необходим. Да, я вижу только 2 таких ресурса, если честно. Первый ресурс — это надо все-таки вывести из тени достаточно большое количество тех, кто находится в тени сегодня. Это самозанятые и так называемый не совсем легальный бизнес, серый или черный, да. Вот, каким образом сказать сложно, потому что на сегодня его пытаются... Ну, то есть нужны какие-то стимулы для того, стимулы нужны, из-под палки вряд ли это возможно. Из-под палки невозможно, это мы еще больше загоним, потому что разговоры о том, что у нас чем-то отличается наша экономика от европейской, я считаю неверными, потому что в Европе от 40 до 50% малый и средний бизнес, доля ВВП и в занятости. У нас на сегодня 20%, но у нас 19% тех, кто в тени. Понимаете, вы видите их из тени, будет та же самая картина. Ну, вот вклинюсь в этот разговор по поводу выхода из тени. Есть же серьезная проблема для работодателя, да, когда ты хочешь человеку заплатить 100 тысяч рублей зарплату, а ты к этим 100 тысячам прибавляешь налоги, пенсионные и так далее. Там выходит, да, 33%, 100 в сумме, да? Около 40, по-моему. Ну, то есть 146 тысяч. Вот, грубо говоря, ну это же невыгодно. Это же грабеж. Ну, почему это грабеж? Смотрите, получается
тоже такая странная ситуация. Вот сегодня легальный бизнес, да, обеспечивает пенсионную систему, обеспечивает социалку, да, бесплатную медицину, образование и так далее. А есть те, кто ничего не платит, но этим пользуются. Ну тогда давайте госуслуги будут для тех, кто нигде не зарегистрирован, платными. Образование, больницы, пенсии и так далее. Ну тогда, давайте на равных тогда будем. Поэтому вот действительно такой дисбаланс он есть. Судя по сайту Госдумы, в последний раз вы голосовали против какого-либо законопроекта 19 декабря. Это был закон о защите животных. Я прав? Нет, я много против чего это последний, я имею в виду, из тех, которые были. Последний против я голосовал, скажем так, по избирательному законодательству. Нет, против я голосую много, но дело не в том, чтобы... По некоторым пунктам пройдемся. Начнем вот с этого банального закона о защите животных. Почему, кстати? Давно его хотели, прямо вот люди радовались, что наконец-то приняли. Вы знаете, это достаточно серьезное было обсуждение. Просто закон на самом деле недоработан, я считаю, ввиду того, что пострадали достаточно большое количество тех, кто занимается подготовкой собак к охоте. И других животных, да, то есть это и соколиная охота пострадала, и, соответственно, натащики собак охотничьих. Поэтому мы с ними, я сам охотник, и мы с ними достаточно в серьезных взаимоотношениях с этими клубами находимся, и поэтому я все-таки поддерживал их позицию, что надо было достаточно, то есть вместе с водой выбросили младенца, учесть их мнение, я считаю, да. Ну, потому что в вольере готовить собаку, идет охотник, промысловик, например, да, нападает медведь, его собака к этому не готова, потому что она видела этого медведя только в клетке. Это мы подставляем таким образом и промысловиков таким. Ну, а насколько это большая часть людей, которых затронул этот законопроект? Вообще у нас 4,5 миллионов охотников, да, но тех, кто из-под собаки охотится, 1200-то есть, наверное. То есть, если собака в этой ситуации пострадает, то будет ответственность налагаться на охотника за то, что собака пострадала? Да. Насколько серьезная? Там штрафы в основном, да, но основной упор был сделан на тех, кто натаскивает собак с использованием живых, то есть кабанов, медведей и так далее. Да, есть там, безусловно, перегибы, но, на мой взгляд, закон готовили те, которые к этому мало имеют отношения. Показывали нам фильмы про то, как там медведям вырывают клыки, когти и так далее. Знаете, я проехал огромное количество подготовительных станций, нигде этого не видел. А в процессе обсуждения и принятия закона разве нельзя было обратить на это внимание, поправки? Так мы выступали, обсуждали, поправки вносили, но настолько сильное было лобби и давление со стороны зеленых и экологов, что... Вот скажите, как депутат Госдумы, не член, скажем так, системы... Ни одной фракции. Да, ни одной фракции. Вы вообще депутат независимый. Да. Один, да? Два нас. Вас двое всего. Как вообще на сегодняшний день, на ваш взгляд, все-таки есть место для дискуссии в Думе или вообще отсутствует? Есть, безусловно, есть. Но нам удалось остановить достаточно большое количество таких непонятных решений в части поддержки того же бизнеса, в части введения ограничений на проверки и так далее. То есть появилось место, где голос одного даже может быть услышан. Даже, кстати, выгоднее, мне кажется, быть независимым депутатом. Я от этого реально понимаю, что можно больше пользы принести за счет того, что не надо согласовывать свои выступления с фракциями, не нужно депутатские запросы согласовывать с фракциями, нужно просто работать. И никто не указывает, как нужно голосовать. Да, нет какой-то внутрифракционной дисциплины. Вот поэтому еще по одному голосованию хотел бы уточнить вашу позицию. Закон о суверенном интернете, судя по данным сайта, вы не голосовали по этому закону. Да, я не голосовал, я выступал. Я считаю, что закон недоработан был.
Вот, ввиду того, что, да, есть такая опасность, которая нам грозят, что нас отключат якобы там от иностранных серверов, и интернет встанет, и надо будет создавать свое что-то и так далее. Ну, такие страшилки мы видели и в части систем процессинга по визе, по MasterCard и так далее. Но пока нас никто не отключал. Безусловно, мы должны, наверное, быть к этому готовы, но не мерами, скажем так, ограничения пользователя. Да? То есть, надо тогда тех, кто предоставляет эти услуги, каким-то образом их поддерживать, да, но не пользователя же ограничивать. Но на самом деле, насколько вообще это реально, этот вопрос обсуждается, потому что в Китае, допустим, запрещены все социальные сети, не связанные с Китаем, и все они там работают. И есть специальное приложение, которое скачал каждый китаец, и это делает. Насколько реально каждый, вообще... те, кому это надо. Да, насколько реально вообще Россию отключить от интернета. Видите, Telegram же пытались отключить, а мы все им пользуемся, да, поэтому я считаю, что наоборот, это наше достижение, что есть возможность видеть мир по-другому и сравнивать мнения, это как раз... То есть это больше благо, нежели... конечно, открытость общества это усиливает. Но в результате деньги будут выделяться, как и выделялись наверняка на блокировку Телеграма, да, и осваиваться, в итоге уходить в никуда. Вот как с этим быть? Есть ли у депутатов, у вас лично, да, возможность как-то влиять на это, на то, чтобы остановить? Есть возможность парламентского контроля за расходованием средств, безусловно, да, и она должна осуществляться. Знаете, вот по нашим данным, например, система ГЛОНАСС, да, тоже ее все ругали, показывали, какие гаджеты для ГЛОНАССа огромные, да, они, тем не менее, доработали, и сейчас мы имеем свою систему навигационную, да, то же самое все ругали МИР, что эта карта нигде не работает, и по ней невозможно снять деньги, да, но она работает. У нас же все как бы с небольшим перевесом идет, да, но, тем не менее, если государство за этим наблюдает, то, в принципе, доделывается. И достроили мост, да, насколько верно вообще? С гораздо большим финансированием, безусловно, да, наверное, 30% мы сравнивали цены по сравнению с такими же мостами. Но, тем не менее, сделали. В этом смысле есть и плюсы, и минусы. То есть мы все-таки сделать, как у других, за те же деньги не можем в принципе, да? 30% сверху — это нормально, терпимо, и в общем надо... Я думаю, что раньше все-таки как-то были больше завышения в районе 100%, сейчас хоть 30%, а то ничего. Главное, чтобы происходило что-то, чтобы работа шла. Продолжая и заканчивая, в принципе, тему разных голосований в Думе, хотел бы вашу позицию уточнить все-таки по пенсионной реформе, которая в последнее время немножко позабылась, но так или иначе она запущена уже. Я голосовал против пенсионной реформы. Я был не один в Думе, который голосовал. Там еще и фракция оппозиционная, скажем, голосовали. Да, они тоже проголосовали против. Я считаю ее неправильной. То есть гора родила мышь, по сути. То есть если бы мы значительно увеличили пенсии, хотя бы процентов на 50, народ бы понял это, подтянул ремешки и так далее. А получается, что правительство решило свою задачу за счет рейтинга президента. И, если такие действия делаются, то надо все-таки что-то делать значительное, а не так, что мы на 1000 рублей повысили, а региональные надбавки снизили. Вы сейчас так сказали, как будто правительство само по себе, а президент сам по себе. Так ведь у нас же все-таки правительство плоть от плоти президента. Президент, безусловно, поддержал это, да, поэтому и фракция «Единой России», я так понимаю, голосовала, хотя не все в ней были с этим согласны, с этой пенсионной реформой. Там есть масса минусов, про них мы про все писали, говорили. Это и среди молодежи увеличивает безработицу, это и не дает значительного эффекта. Для самой пенсионной системы получается, да. То есть в этом смысле бюджет думал о самой пенсионной системе, а не о народе, скажем так. Так, хотелось бы перейти... Хотя странно, вот сейчас президент, то есть сейчас у нас впервые за всю историю мы накопили фонд национального благосостояния и, собственно, запасов, которых, не было даже со времен Советского Союза по финансовым избыткам, да, то есть мы перекрыли и кредитные обязательства и частных организаций, корпораций, и страны,
Поэтому... У нас не так много времени, хочется перейти к региональной повестке. По поводу того, что Ради Хабиров, да, временно исполняющий глава региона, говорит о важности инвестиций в республику. В том числе он говорит, что депутаты наши не дорабатывают. Он призывает активнее заниматься этим, да, чтобы наши депутаты привозили в республику инвестиции. На ваш взгляд, это реально действительно депутатам это делать? Да, реально. Ну вот я сейчас привез в республику инвестиции. Я считаю, сколько? Порядка 3 миллиардов, значит, рублей. Мы будем проводить 28 числа сессию послезавтра, стратегическую, совместно с госкорпорацией по поддержке малого и среднего предпринимательства. Отобран достаточно большой, порядка 18 проектов, которые будут поддержаны корпорацией, и на них корпорация примерно зарезервировала около 3 миллиардов рублей. То есть, по сути, я считаю, это хороший вклад для местного бизнеса. Вот. Мы просмотрели предварительно. Этот разговор у нас состоялся в декабре, вот сейчас в феврале мы, соответственно, уже что-то в этом смысле эти инвестиции в любом случае случились бы, или они вот возникли благодаря тому, что там вас призвал? Нет, они бы не случились, потому что это же активность, это деньги даются непосредственно бизнесу, который заявляется, мы эти заявки везем в Москву, непосредственно точно бы случились, это 300 миллионов рублей, которые по программе поддержки положены от Минэкономики. Вот на них дали заявку, мы сознательно дали завышенную заявку с нашим госкомитетом по поддержке предпринимательства на 590 миллионов рублей, да, пока выделено 300, ориентируемся на то, что еще 290 доберем. А это от корпорации, это деньги как бы от Института развития. То же самое я знаю, что другие депутаты, удается им там по дорожному строительству добавить. Сейчас странная сложилась ситуация, ребят. То есть деньги есть, их надо просто правильно взять. То есть если правильно оформить заявки, если реально показать, что это точно нужно, и понятно, как проконтролировать, чтобы их не разворовали по дороге, то, в принципе, федеральный бюджет их выделяет. Надо за это бороться. Ну и вот поскольку мы все так вот уже, вы являетесь депутатом Государственной Думы от части республики, да, в том числе, например, город Нефтекамск, вот когда узнали ваши избиратели, что вы к нам идете, вопросы так и посыпались. Мы сейчас говорим об инвестициях в республику, да, республике нужны деньги. А что можно сделать вот на местах, на тех, где вот депутатов избирают, чтобы оттуда уже пошли в качестве налогов, то есть это же простой путь снизу, скажем, да? Есть ли какие-то действия по вот вашим округам? Да, безусловно. Но вот по округу, по сути, мы ведем 3 основных направления работы. Да, одно из них вот связано с инвестициями. Но там не только инвестиции. Мы, вот, например, есть предприятие «Баш Еврокуб». Они делают, соответственно, вот эти блочные домики. Да? Вот, по нему сейчас мы рассматриваем лизинг. У нас создана региональная лизинговая компания, им нужно расширять оборудование, в принципе, оно тоже располагается в Нефтекамске, будем увеличивать объем оборудования, следовательно, будет количество рабочих мест расти. Значит, НИФАС, с которым, соответственно... Наш гигант. Да. Ведется работа совместно с нами, значит, по привлечению, то есть по увеличению сбыта, значит, не только их электробусы в Москву, но и, соответственно, школьные автобусы они сейчас дорабатывают, Башнефть. Там, по-моему, очередь. Уфа не может закупить вот сейчас Башавтотранс на автобусы нефазовские. Да, уже, и слава богу. Может, эта ситуация за 4 года поменялась. Нет, такая вся Уфа закупала же ПАЗы, Павловский автозавод. Нам надо было победить здесь в этом смысле в конкуренции, потому что пазики были дешевле. Вот, НИФАС молодец. Они сейчас пошли навстречу, сделали, соответственно, более упрощенные варианты автобусов с сохранением безопасности для детей и так далее. И сейчас, в принципе, вторая закупка, скорее всего, пойдет все-таки у НИФАСа. Там будет конкурс. Вот. Искож. Понятно, что отсюда переехала часть Искожа в Нефтекамск, да. Мы сейчас ведем работу, чтобы все-таки они участвовали в оборонзаказе. Это важный момент. Да, это будет хорошая поддержка. Да, то есть, и, в принципе, мы с ними взаимодействуем и в части того, чтобы они свою продукцию, вот эти плоты там и так далее,
нашему морфлоту там поставляли и так далее. Вот. С Пакером мы в Октябрьском взаимодействуем с Альтернативой, там, с Туймазинской керамикой. Они, кстати, все являются... Я же создал благотворительный фонд, называется «Общее дело». И, как обещал на выборах, перечисляю туда часть своей зарплаты, депутатская половина от зарплаты. И мы, значит, этот фонд устроен как? Что мы поддерживаем только те инициативы граждан, на которые они сами собирают деньги. Да? То есть собирают на лечение ребенка, например, за рубежом. Да? Там, операцию сердца вот в Нефтекамске мы проводили ребенку. У нас буквально минута, еще один вопрос. Вот про предвыборное обещание, по-моему, писали нам. Так, давайте посмотрим. По поводу Нефтекамска, что-то концерты, вот посмотри. Было сообщение, сейчас я его найду, вот оно. Нефтекамцы, кстати, перед выборами... говорили, что они вообще меня не увидят 5 лет, а я, видите, там... В одной из программ, в интервью вы обещали, что на День города Нефтекамска приедет звезда, вы там привезете, пригласите, в итоге... Да, не выполнил я это не выполненное обещание, да, и люди до сих пор это вспоминают, кстати. Да, потому что мы... поругались, я скажу честно, с руководством города тогда, потому что они не поддержали наши инициативы. Вот, а люди? В части выборов и так далее. Ну, пострадали люди, к сожалению, да. Ну что ж, на этой ноте мы закончим наш эфир. Напомню, что в гостях... Нельзя в одну сторону помогать. Был депутат Госдумы от Башкирии, лидер партии «Гражданская платформа» Рифат Шайхутдинов. В студии были Денис Ганиев, Руслан Валиев. Всем хорошего дня. До свидания. Спасибо.